Всем привет, с вами Владислав, и я ведусь блог о жизни. Я сегодня делал закупочку в магазине, в гипермаркет Лента. Сейчас я это все повезу на кухню, вот эти 3 пакетика. Привезу на кухню и буду распаковывать. Ну и, соответственно, вы это все увидите. Все как обычно, вы все сами знаете. Так. Как бы поставить, чтобы все было прекрасно видно. Ай-на-на-на-на. Погнали! Мне кажется, давным-давно уже не было видоса по поводу моих закупочек. В принципе, как я и давно не закупался. Наверное, месяц, может даже чуть побольше, я не помню, если честное слово. Так, с чего начнем? Давайте вот с этого пакета. В общем, я купил такую крышку специально для микроволновки, а то мне микроволновку-то подарили, а вот крышечку для микроволновки нет. Подходит, конечно, более-менее, но почему-то нормально. Не особо плотненько закрывается. Так, она там должна лежать или не должна лежать? Ладно, пускай наверху лежит. Все давно вынашиваю план приготовить хот-доги и, конечно же, сделать отдельный видосик на мой каналчик по поводу готовочки хот-догов. Вот такие вот взял булочки для хот-догов. Не знаю, посмотрим, нормально или ненормально, вкусные они, невкусные. Надеюсь, что хот-доги у меня получатся классными. Напишите, пожалуйста, в комментариях, если вы пользовались такой компанией, такими булочками для хот-догов. Читаю комментарии, периодически пишут люди: Влад, знаешь, надо вести правильный образ жизни, надо правильно питаться. Ребят, все ради вас. Все ради вас. Видите, иммунелия. Перехожу на правильное питание. Ну, на процентов 5-10 правильного питания. Кстати, я последние пару недель по утрам кушаю кашку с молочком. Кашка у меня овсяная. Вот. Поэтому, ребята, я внимательно вас слушаю, внимательно читаю все ваши комментарии. Те, кто заботится о моем здоровье. А если честно, то, знаете, как говорится, как бы человек не заботился о своем здоровье, как бы человек не оберегал бы себя, если суждено, то, как говорится, будет суждено. Вот. И очень-очень много примеров есть этому, к сожалению. Это вот вы, наверное, неоднократно знаете, слышали такие истории, когда есть люди, пьют на протяжении всей своей жизни. Вот просто пьют, курят, ведут неправильный образ жизни. И знаете, они там в свои 60, 50, 40 с лишним, пропившись всю свою жизнь, выглядят офигенно и прекрасно. А человек, например, на протяжении всей своей жизни не курил, не пил, возможно, даже правильно питался, все, и нету человека. Но это жизнь, к сожалению, это жизнь.
Видите, ребят, правильное питание. На самом деле листики салата у меня взяты для хот-догов. Еще вот такой вот йогуртик. Так, губки, я пока отложу вот эту всю штуку. Булочка, колбаска, взял такой вот сок-лимонадик, лимонный сок вот такой взял. Вместо лимончиков решил взять, попить вот с такой лимонной, так скажем, кислотой. Взял подушечки Любятово. Ну, возможно, знаете, такие подушечки. Похрустеть очень классно. Я давным-давно их не ел. Вот что-то увидел в магазине и захотелось их покушать, похрумкать ими. Вот еще одна бутылочка лимонадика. Взял огурчиков, корнишончиков для также хот-догов. Ребят, напишите, кстати, в комментариях, пожалуйста, хотите ли вы увидеть от меня ролик, где я готовлю хот-доги. Взял еще одно оливковое масло. Было по скидке. Вот если то оливковое масло у меня для различных соусов, салатов, ну то оливковое масло как заправка. А это уже оливковое масло для жарки можно использовать. А то для жарки использовать нельзя. Вот, поэтому взял еще одну бутылку оливкового масла, на которой можно жарить. Курочку тоже взял. Это бедрышки, по-моему. Бедрышки, да. Курочка.
сырочек, тоже для хот-дога. У меня должен быть офигенный хот-дог. Правда, он выходит нифига не дешевый. У меня... Взял мясца, свининки, почти килограммчик. Тоже разделю и потом положу в морозилку. Крабовые палочки. Вообще надо в морозилку класть уже тут. У меня кое-что. Сосисочки. В принципе, взял и покушать, и на хот-доге тоже эти сосисочки у меня пойдут. Снова взял пару пачек вот таких вот пельмешек. Пельмеши. Вот такие вот рыбные палочки. Такие рыбные палочки беру первый раз, взял попробовать, вкусные или невкусные. Поэтому надо периодически менять продукты и разные брать, а не одни и те же кушать. Пару пачек мексиканской смеси, конечно же. Как пахнет овощами. И пару пачек взял гавайской смеси. Мне кажется, в комментах я что-то видел, кто-то где-то писал, что смесь это все полная фигня. Но на самом деле, слушайте, по составу вот посчитать, по составу одни овощи, все, больше ничего не добавлено. Поэтому, хоть нет да нет, но некие элементы попадают в мой организм овощной. Не, ну реально. И в принципе я не особо зажариваю овощную смесь. А сейчас еще и наливочки буду готовить. Ну, более-менее, наверное, будет полезно. Хотя, напишите свое мнение в комментариях. Тут еще у меня затесалась одна гавайская смесь. Не поверите, тут еще одна затесалась пачка мексиканской смеси. Да, я что-то вспомнил, что я по 3 пачки взял в этот раз. И еще я взял вот таких штук, они были по скидке, давно я их не брал, вот таких вот чебуречков. На самом деле, вот эта фирма чебуреков, вот эти фирмы, это одинаковые фирмы вообще. Но вот эти чебуреки, они классные, вкусные, не обманываю вас, ребят, вот серьезно, они серьезно вкусные. Были по скидке, думаю, ну, блин, иногда в микроволновку закинуть, подогреть, чебуречек с чаем, самое то.
Я не говорю, что это основной продукт, и его нужно кушать. Иногда перекусить чебуречек с чаем классно. Еще вот такие колбаски взял, вкусные, уже открыл, ну, голодный. И тут на самом деле у меня тоже много всякой такой для дома губки. Вот, губки, на которые падают. Потом салфетки влажные, тряпочки. Взял пару дезиков себе, мыло, зубной пасты взял, а то у меня зубная паста совершенно уже заканчивается. Железная губка, потом пакеты для мусора. Такая вот щеточка. И еще зубная щетка. Зубную щетку я давным-давно тоже не покупал и не менял, а их нужно периодически менять. Вот еще одна. Вот такой вот чек длинный. Ребят, напишите, пожалуйста, в комментариях, как вы думаете, на какую сумму я накупил вот этого всего. Сейчас надо мне сделать превьюшку сделать. И это все убирать в холодильник и в морозильник, пока кое-что не попортилось и не потаяло. Первоочередное, это, конечно же, нужно убрать все в морозилку. То, что требуется убрать в морозилку, чтобы не потаяло. Сейчас мне осталось помыть руки, хотя должен сказать то, что как я пришел с улицы, да, руки помыл сразу же. Ну, пока возил, носил, рассовывал по холодильнику и морозильнику различные вещи, руки, конечно же, запачкались. Поэтому я сейчас помою руки и буду разделывать мясо на 3 кусочка, наверное. И положу в морозилку.
Ну, такие покупочки я совершил. Надеюсь, этих продуктов мне хватит надолго. Пишите свои варианты, как вы думаете, сколько я потратил в магазине на продукты, ну и вообще в целом на покупки. Спасибо огромное, то, что вы посмотрели этот ролик. Если он вам понравился, лайкните, пожалуйста. Давайте наберем на этом ролике 777 лайков, дабы я увидел то, что вам этот ролик зашел. Не забываем подписываться на мой канал, если вы еще не подписаны. Жмите колокольчик, чтобы не пропускать мои новые ролики. На этом я с вами прощаюсь. Желаю вам счастья, здоровья, всего самого хорошего и наилучшего вашим близким. Чаще улыбайтесь и всем пока-пока.